Мама, ничего, кошку на эту поймает. Если не вот, кошка. Ваше уникальное видео просто. Как спасает кошку. Я на дерево залезу. Если ветка сломается. Что пойдет? Если киса туда приземлится. Да. Все хорошо будет. Попробуй, Гарек, потряси еще. А? Попробуй, потряси еще. Киса! Ты маленько подпили, а потом потряси. Смотри, тут нормально. А кошка